Еще одна школа Сыктывкара решила проблему двусменки. Сегодня 1-9 классы поселка Краснозатонский первый день учились в новом корпусе. Сюда перешли 600 учеников. Еще столько же остались в старом здании. Напомним, строительство несколько затянулось. В 2018-м первый подрядчик, белорусская компания, оставила работу сразу же после того, как забила сваи. После к работам приступили кировчане. А в августе этого года здание было уже готово. Стоимость объекта более 470 миллионов рублей. Это средства федерального, республиканского и муниципального бюджетов. Елена Кононова побывала на месте. Были в школах обычные розетки, внизу ставится вот такое. Здесь новое технологическое решение, мне кажется, очень безопасно. Это современная потолочная система электроснабжения в кабинете физики. Чтобы лабораторные работы проводить ребятам было удобно и безопасно. В новом корпусе Краснозатонской школы каждый предметный кабинет напичкан умной цифровой аппаратурой. В классе химии, например, можно даже небольшие научные опыты ставить. А в мастерской ребята на совершенно новых станках могут осваивать ремесло столяра. Девочки в кабинетах по технологии учиться шить. Здесь есть тренажерный зал, ЛФК, он же, большой спортивный зал, шикарная столовая. Школа очень высокотехнологичная, насыщена цифровой аппаратурой. И нам даже, учителям, придется обучаться работе на этой аппаратуре, поскольку все очень новое, современное. Для нас это, для некоторых тоже открытие. Игровой зал для продленной группы, медицинский блок со стоматологическим кабинетом, библиотека. Само здание удобно и для особенных учеников. Есть таблички и указатели со шрифтом Брайля, специальные туалетные комнаты. Владимир Уйба лично оценил все достоинства нового корпуса. Но особенно, по его словам, по душе пришлись сами ребята, которые не отпускали губернатора без общего фото. Новое здание здесь ждали давно. Поселок все расширяется. Растет количество детей, а старая школа в Краснозатонском, построенная еще в начале 70-х годов, рассчитана всего на 700-900 мест. Между тем, последние годы она была вынуждена принимать более 1000 ребят. Сегодня половина из них обживается в классах нового корпуса. Мы работали практически в 3 смены, то есть день заканчивался, рабочий день наш в 6 часов. Детям было очень тяжело, нам было очень тяжело. Сейчас, конечно, условия для работы и для жизни изумительные. Сегодня двусменный режим действует в 38 школах республики. И самая острая проблема именно в Сыктывкаре. В столице Коми почти 30% детей вынуждены учиться во вторую смену. Также администрация Сыктывкара продолжает решать, подбирать земельные участки. У нас есть в плане развития образования, отрасли образования, есть проекты по строительству еще нескольких школ в городе Сыктывкаре. И, кроме того, мы начинаем проработан уже вопрос по государственно-частному партнерству. Один из проектов это будет тоже строительство здания в Сыктывкаре. Впрочем, проблема двусменки, а вместе с ним и ветхости, решается по всей республике, отметил глава Коми. Республика заключила договор концессии с одним из ведущих банков страны. В рамках него планируют открыть еще 4 школы, все в крупных городах региона. Тем не менее, мы сегодня еще смотрим партнеров. Это тоже будут, скорее всего, крупные банки с тем, чтобы еще дополнительно заключать концессии, все-таки идти в село. Потому что нам, я проехал всю республику и прекрасно знаю сейчас, где болевые точки, где нам нужны школы. В рамках нацпроекта образования строительство школы планируют начать уже в следующем году в Обячево. Проект прошел госэкспертизу. Цена 500 миллионов рублей. А к 2022 году учреждение уже должно открыть свои двери. И оно ничем не будет уступать школе в поселке Краснозатонский. Елена Кононова, Олег Костромин, телеканал Юрган.